Ребята, я сейчас такое узнал. А вы знали, что в главе Эмили есть секретная концовка? Нет, я тоже не знал. Сегодня мы будем ее проходить. Давайте попробуем. Для этого нам нужна глава Эмили сама и играть. Ну, сначала нужно пройти эту главу. Так, сразу чекаем на наличие полезных предметов. Ничего, кроме отмычки. Так. Ну, как проходить, мы уже знаем. Правда, может быть проблема. Может быть немного другой расклад предметов. Это, в принципе, все. Так, тут ничего нету. Кстати, на этот раз нам не понадобится в этом прохождении никакого эмейлона, никакого пароля. Это все не надо. Надо просто забрать кое-какие вещи и сделать все правильно. Я чуть в капкан не наступил на старте, ребят, прикиньте. Да нет, я же ничего не сделал даже. Я не помню, какой там был пароль, поэтому я его сейчас посмотрю. Короче, если я не ошибаюсь, вот тут нужно взять рычаг оттуда. И потом... Так... 219. И потом надо... Потом надо положить его в красный ящик, который этот чел отнес туда. Это логично весьма, мне кажется. Сейчас он уйдет. И мы продолжим играть. Уходи давай. Кыш. Так, он ушел. Продолжаем. 219 это у нас пароль от ящика. Вводим. 200. Ой, блин, не то. 219. Окей, открыть. Так, у нас здесь ручка. Так, это закрыть, это закрыть. Я, кстати, не смотрел. Лома тут нету. Обидно. Ну, значит, он в том ящике. В этом, то есть в шкафу. Да, реально. Так, закрываем. Сейчас нужно будет действовать максимально быстро. Если мы не успеем, то все будет весьма печально. Так, все, он у нас разогревается. Подождем. Я буду тыкать, чтобы быстрее открыть. Давай, открывайся. Ать. Закройся. Так, берем, открываем, бежим. Так, это возьмем. И, в принципе, все, больше ничего не надо. Забираем эту фигню. Кладем ее в этот. Да, реально положилось, прикиньте. Так, это закрыть. Все. Ничего же не делал я практически. Ничего не делал. Все правильно. Ну все. Сейчас он понесет этот ящик вон туда, наверх. И в конце должна запуститься концовка. Не спрашивайте, откуда я это знаю. Я просто посмотрела... да, он тут всегда останавливается. Я просто посмотрела, как это делается. Я хочу это проверить. Да что ты говоришь? Ну, вроде все на месте. Вот, смотрите. Он идет, берет этот ящик и идет вон туда. Пока он там бродит, у меня есть время осмотреться. Нужно еще найти ведро, чтобы... Ну, короче, тупое прохождение метели. Так, Тьфу, блин, все перебрал. Ведро должно быть близко где-то. Нужно достать эту фигню из ящика. Ножницы. Это сразу за собой закрываем, зная себя. Так, перерезаем веревку. Вот ведро. Идем набирать воды. Это прохождение с секретной концовкой плюс обычное прохождение метели. Но мне лично залетела прям эта игра. Я видел разные еще видосики после прохождения 4 главы как раз таки. Так, зачем я закрыл?
Хотя лучше бы закрыл, наверное. Ладно. После прохождения 4 главы я смотрел разные видосики по метели, как там остальные мучились, проходили и все такое. Так, сейчас, ребята, будем шуметь. Так. Шумим. Так, предохранитель. Дверь закрываем. Я, наверное, успею. А, я не взял эту фигню. Ладно, тогда сейчас быстренько посмотрю. Ключики. Так, ключики есть, отлично. Дверь закрыть. Остальное было открыто, если я не ошибаюсь. Закройся. Так, закрылись и ждем. Когда он придет, будет бубнить опять что-то. Я здесь все закрыл, все. Претензий 0. Уходи давай. Ну, конечно, все на месте. Давай, кыш отсюда. Мне показалось, это я дверь открыл. Но потом вспомнил, как я могу отсюда дотянуться, если я даже до рычага дотянуться не могу. Просто я туда тыкал по приколу. И случайно тыкнул. Ладно, тогда мы сейчас вставляем предохранитель. И потом за собой можно вообще ничего не закрывать. Потому что запустится концовка. Я вам отвечаю, я вообще за собой ничего закрывать не буду. Оно все само должно пойти. Так, вводим наш секретный пароль и активируем. Можно даже не ждать, можно сразу уходить. Единственное, что можно закрыть, это вот эту дверь и все. Ну, на всякий случай, потому что я не пробовал не закрывать ничего. Можно сразу уходить, потому что, ну, что уж там. Сейчас запустится секретная концовка, если верить логике. Ждем. Так, он выходит. Кто это там шумит? А я-то ничего не делаю, я тут сижу. И он меня не наказывает за все эти открытые двери. Так, закрывает. Теперь можно выйти. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Да что ты говоришь? Давайте послушаем, что там происходит. Так, потом нужно подняться. Вот, попробую позвать на помощь. Соответственно, это именно она звала на помощь в главе Алан, когда мы ее проходили. Первая глава. Может, там, кстати, что-то видно. Он и говорит все то же самое, что и говорил в главе Алан. В первой главе как раз таки. Ага! Где ты? Типа вот это вот все, ребята. Прям в точь все повторяет. А вот сейчас он нас обвиняет. А вот это уже проблемно. А если он сейчас придет? Заперто с другой стороны, я открыть не могу. А как я тебе свалю? Эта фигня закрытая, отмычкой открыть нельзя. Что делать? Помогите кто-нибудь. Я звала на помощь, мне никто не помог, но... Во. О! Это Алан? Это не Алан, у Алана была кепка. Это кто-то другой. Это, походу, Макс, ребята. Ну, если не он, то больше нет никого. Реально. Во! Хорошая концовка. За 8 минут прошел. Вспомните, сколько я мучился в главе Эмили, пока проходил обычный. Хотя тогда я не знал, как проходить, поэтому да. Ну, что можно сказать? Счастливый конец, пускайте титры.